Фиалка Монмартра – это красивая музыка и красивый сюжет. Действие происходит в романтичной богемной атмосфере Парижа. Герои опереты – поэты, художники, музыканты, обитатели мансард Монмартра. Они бедны, но счастливы. У них есть молодость, талант и прекрасные мечты, которые обязательно сбудутся, ведь в оперете по-другому не бывает. постановке заняты молодые артисты театра, а также известные актеры, народный артист Украины Александр Гапун, заслуженные артисты Владимир Голик, Юрий Бакун, Любовь Матвеишина, Андрей Касади и другие. Во многих сценах участвует весь балет. Создатели спектакля видели его зрелищным и ставили своей задачей стилистически приблизить классическую оперету к современному мюзиклу. Время действия опереты Кальмана смещено ближе к нашему времени. Все это для того, чтобы сделать фиалку более свежей и привлечь в зрительный зал молодую публику. Часто бывает оперета, как делается, скажем, достаточно статично. Человек становится, и он поет. Он как бы mm -hmm. и потом встал стал там. То есть нет, как вот у нас да нашу отдельно. Нашу то есть <laughs> Но бывает так. Я, я имею в виду какие-то варианты. Я не думаю, что это лучшие, как бы примеры там, опереты. Мы попытались, я же говорю, мы попытались, чтобы каждая песня, которая возникает в этой оперете, она естественным образом выходила из эмоционального состояния игры актеров до этого. Вот, а поскольку люди молодые, которые играют, значит, и в общем именно вот этим азартом молодости они и должны и зажигать зал. И мы попытались поместить в по сценографии по костюмам действия этого спектакля, ближе. да, ближе к нам. То есть зритель, вы там не увидите вычурных, скажем, костюмов там, 19 века, да? Mm -hmm. а, вот они, скажем, зритель, который придет, там, 40-50-летние люди, они могут узнать в них себя молодых. А молодежь, которая придет на спектакль, они увидят таких же, как они, молодых людей, которые практически так же, как они, почти одеты и так далее. То есть, и мы попытались, сохранив классическую музыку, классическое оперетто, как бы не впадая ни в какие пошлые крайности, там, каких-то аранжировок музыкальных и так далее, и так далее, достаточно красивую музыку Кальмана, сделать по по темпо-ритму, по настрою, по вот этой энергии молодой сделать спектакль близкий к современному мюзиклу. Очень э, украсили спектакль э, и номера балета, которые прекрасно танцуют. Особенно у нас там есть сцена, когда вот это известно карамболина звучит. Самая известная и популярная мелодия фиалки Монмартра – сцена была художников в роли Нинон Ольга Петровская. Ей, выпускницы Донецкой консерватории по классу вокала, проще, чем коллегам в сценах, где звучат арии. И, безусловно, ей лучше других удаются вокальные партии. В постановке нет фонограмм, в оркестровой яме играет оркестр, а актеры на сцене поют вживую. Это относится к несомненным достоинствам спектакля, который, к слову, длится около трех часов и состоит из трех актов. На этот спектакль нужно идти, зная, что ты хочешь прийти, провести приятный вечер, а не так просто прийти там, просто и бегом побежал дальше. Нет, это надо прийти и знать, что есть перерыв, ты можешь идти в буфет, посмотреть театр, посмотреть следующее действие. То есть просто здесь надо остановиться и насладиться всем процессом до самого конца. А тут есть просто блестящие актерские работы в этом спектакле.